Слушай, Лех, мы, наверное, твоей девушке другое шампанское купим. Что-то Саня ищет, но нигде не может найти Санту-Стефану. Ее, походу, реально не... Ну вот посмотри, нету нигде. Он везде уже посмотрел. Может, мы в другой магаз зайдем. Вот, но здесь, походу, что-то она либо закончилась, либо я не знаю. Ой, Саня, сейчас, ладно, потом.